Итак, если мы говорим о подготовительной, так сказать, о вступительной фазе переговоров, это, могу сказать, очень самый важный вопрос, и по себе знаем. Вот год от года время летит все быстрее, ну, такое время у нас, скажем, цифровое и все прочее. И для меня гораздо, ну, скажем так, более существенно потерять свое время, рабочее или там, личное время, чем потерять деньги. У меня принцип, даже когда был такой случай, когда я прибыл на переговоры и предварительно с людьми обговорил о том, что у меня нет времени, и если у вас предложение действительно соответствует вашему заявлению, тогда я приеду. И когда я потратил на дорогу 1,5 часа, приехал и оказались люди подготовлены к процессу, ну, я прервал все переговоры, потому что совершенно четко и, так сказать, готов был отдать людям, ну, там, определенную сумму и сказал, что мое время стоит гораздо дороже, чем вот то, что я потратил. Поэтому очень важно, и люди, вот, скажем, ну, моего склада или люди, которые в бизнесе сидят очень плотно, здесь важно именно вот эта первая стадия. Потому что если ко мне человек пришел на переговоры и в течение там 3-5 минут я не наладил с ним психологический контакт, все, для меня переговор теряет смысл. Либо не теряет смысл, я уже теряю стратегический интерес к переговорам. Потому что для стратегических переговоров важно найти личный контакт и понять, что человек с вами на одной ноте находится. И это очень важно, особенно в российской культуре. И если вот говорить про американских коллег, и наша компания консалтинг настроена на то, чтобы адаптировать бизнес-культуру, допустим, американцев, инвесторов и тех, кто ведет бизнес в России, к тому, что здесь надо этот фактор очень сильно учитывать, психологический именно контакт. Потому что мы все-таки немного азиаты.